Добрый день! Приветствую вас на канале Вязальная шкатулка. Сегодня хочу рассказать, как связать крючком очень простую подставку под горячее. Такую подставочку я вязала для себя, но можно связать такую подставку в подарок своим близким на 23 февраля или какой-то другой праздник. Естественно, это не основной подарок, это милое дополнение, связанное своими руками. Его можно подарить человеку, который действительно оценит ваши старания. Я знаю, что мой канал смотрит начинающие рукодельницы. Им будет полезно в качестве идеи связать такой простой подарок, например, своему папе, бабушке, дедушке, кому-то из близких, либо одноклассникам. У меня подставка под чашку. Так она выглядит. Подставка в форме квадрата, связанного от угла. Заодно вы научитесь вязать такую форму квадрата. Она используется в разных вещах, например, при вязании в технике patchwork крючком. Такой квадрат вы можете встретить. Иногда просто важно вязать квадрат от угла для того, чтобы сделать необычный рисунок. Можно его использовать также для пледа, для коврика. Сейчас я покажу схему квадрата. Начинается вязание от угла с воздушных петель. По диагонали вяжется 3 столбика без накида в одну петлю предыдущего ряда. У меня сегодня пряжа рафия от Fibra Natura. Я хотела бы использовать какие-нибудь натуральные материалы. Вы можете использовать хлопковый шнур или трикотажную пряжу. Начинаем вязать подставку. Делаю первую петлю. Вы можете сделать любым способом. Крючок я взяла номер 4,5. Кстати, у меня новые крючки, которые я купила на AliExpress. Попозже сделаю на них обзор. Они невероятно удобные. Ручка прорезиненная, мягкая. Вязать ими одно удовольствие. Делаю первую петлю, 1 воздушная петля подъема и 2 воздушная петля подъема. Сейчас в первую петлю нужно связать 3 столбика без накида. Да, я забыла сказать, что вяжу я в 2 нити, чтобы подставка была более плотная. Первый столбик без накида в эту же петлю. 2 столбик без накида в эту же петлю, 3 столбик без накида. Готов первый ряд. Делаю 1 воздушную петлю подъема, разворачиваю вязание, и у нас 1, 2, 3 петли. В третью, в центральную петлю по диагонали буду вязать 3 столбика без накида. Вот в эту в центральную. Вяжу первый столбик без накида, в центральную вяжу 3 столбика без накида. 1, 2, 3. И следующий столбик в последний вяжу тоже столбик без накида. Во втором ряду 5 столбиков без накида. Воздушная петля подъема, разворачиваю вязание, вяжу 3 ряд. Дальше можно схемой не пользоваться. В каждом ряду будем прибавлять 1 петлю, через которую делать прибавку. Например, во втором ряду я делаю прибавку через 1 столбик. В третьем ряду буду делать прибавку, то есть 3 столбика в 1 петлю, через 2 столбика. В четвертом ряду буду делать прибавку через 3 столбика и так далее. Каждый следующий ряд прибавляю 1 столбик без накида, через который делаю прибавку. Третий ряд. Первый столбик без накида, 2 столбик без накида и в центральную петлю делаю прибавку. Вот сюда, в третью получается. 1, 2, 3. Связала. Опять 2 столбика без накида. 2 столбика в начале до прибавки, 2 столбика в конце. 3 столбика в 1 петлю я называю прибавкой, потому что любое количество петель больше 1, в принципе, выглядит как прибавка. Воздушная петля. В этом ряду делаю прибавку через 3 столбика. 1, 2, 3,
И теперь буду вязать 3 столбика без накида в одну петлю. 1, 2, 3 и 3 столбика без накида. 1, 2, третий столбик. Опять воздушная петля подъема. В этом ряду вяжу 4 столбика без накида и потом прибавку по диагонали. 2, 3, 4. 4 столбика связала, 3 столбика в пятую петлю. 1, 2, 3. 4 столбика без накида. 1, 2, 3, 4. Такой квадрат получается. Одна воздушная петля. Теперь буду вязать 5 столбиков без накида и потом 3 столбика в одну петлю. 1, 2, 3, 4, 5, 3 столбика в одну петлю. 1, 2, 3. Опять 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5. В следующем ряду буду вязать 3 столбика без накида через 6 столбиков и еще один ряд свяжу 3 столбика без накида через 7 столбиков. Примеряйте к своей чашке. Когда размер достигнет нужного, можете остановиться. Сейчас я свяжу еще 2 ряда, покажу, что получается и как буду делать обвязку. Я связала 8 рядов. В последнем ряду делала прибавку через 7 столбиков без накида. Вот этот центральный диагональный тройной столбик. Мне получилась подставка размером 8 сантиметров. 8 сантиметров ширина, 8 сантиметров длина. Квадратик. Теперь буду делать обвязку. Обвязку буду делать одной ниткой. В углах квадрата буду вязать 3 столбика без накида. 1, 2, 3. При необходимости можно поставить маркер начала ряда, чтобы не ошибиться, где закончится обвязка подставки. Все хвостики буду прятать в процессе обвязки. И еще хочу сказать, что так как один слой пряжи тоньше, чем 2 слоя я вязала, то в центре квадрата при обвязке буду вязать 2 столбика без накида. В углу по 3 столбика во всех углах, в центре 2 столбика. Так, подхожу к ко второму углу. 1, 2, 3 столбика без накида и поворачиваюсь, иду обвязывать дальше подставочку. 1, 2, 3. Рафия — это природный материал, поэтому столбики не совсем ровные получаются, но в этом и прелесть. Пряжа натуральной, как и джут, она не всегда имеет правильную форму. Это же все-таки бумага, а именно фибронатура, насколько я помню, из бумаги сделана. Рафия вот это вот фибронатура из целлюлозы. А рафия фибронатура, она из целлюлозы изготовлена. 1, 2, 3 столбика без накида в углу, и дальше я опять иду обвязывать по прямой. 1, 2, 3,
центре свяжу 2 столбика без накида. Три столбика в углу, 1, 2, 3, и дальше обвязываю до конца, закончу там, где маркер стоит. Один, 2 столбика, прибавка, это была у меня по центру стороны, и дальше иду до конца. Осталось 2 столбика до маркера. Маркер я сниму. 1 и 2. Последний соединительный столбик. После обвязки размер квадрата стал 9 сантиметров. Заканчиваю вязание. Обрезаю нитку, протягиваю последнюю петлю и затягиваю. Теперь нужно мне спрятать кончик. Для этого я беру тонкий крючок, протаскиваю хвостик через несколько петель, потом его просто отрезаю. Нахожу какую-нибудь тугую петлю, вот как это, и отрезаю кончик. Чтобы подровнять подставочку, я ее прогладила утюгом с паром. Но утюг у меня, на утюге есть защитная пластиковая подошва. Вы можете включить утюг на низкую температуру, например, на 2, и прогладить с паром ваши изделия из рафии. Смотрите, она получилась прямое, выпрямилась, края уже не загибаются. Вот, так что изделие из рафии вполне можно отпаривать утюгом только на средней температуре, либо использовать пластиковую защитную подошву. Я надеюсь, мой урок вам понравился. Если он был для вас полезен, ставьте лайк, пишите комментарий, подписывайтесь на мой канал, задавайте свои вопросы в комментариях. Я всегда отвечаю на все ваши вопросы. Я прощаюсь с вами. Всего хорошего. Пока-пока.